Аниме начинается с того, что главный герой этой истории по имени Юриан Хо пытается дозвониться по мобильному телефону, потому что через несколько секунд после того, как он был в школе, он появился на крыше высотного здания и не понимает, что происходит. Увидев, что телефон его родителей, похоже, отключен, Юрию становится грустно, поэтому он решает позвонить своему брату, и, очевидно, он ответит ему. Услышав голос своего брата по имени Рика, Юрий чувствует себя лучше и рассказывает ему, что происходит, на что он отвечает. Он отвечает, что он также внезапно появился в этом мире, и что нет лестниц или лифтов, которые позволили бы ему спуститься со зданий. Поэтому они могут ходить только по нескольким подвесным мостам, которые есть между каждой крышей. В этом Рика просит Юрия помочь ему узнать, где она, чтобы найти ее, но она видит мужчину в маске, преследующего женщину, и пугается, полагая, что этот мужчина явно собирается ее убить. Услышав, как она богата, она просит его не допустить, чтобы мужчина в маске увидел ее, и объясняет, что цель этого мужчины — довести женщин до отчаяния. И когда он это сделает, она будет искать выход, который может в конечном итоге положить конец его жизни. Как раз в этот момент Юрий видит женщину, которая подходит к краю крыши и бросается, испугавшись еще больше, чем уже была. Вот почему Рика просит его сосредоточиться и сказать ей, видит ли он гораздо более высокое здание, и она отвечает ему «да», без понимая, что за ней стоит еще один человек в маске, который молча приближается к ней. Увидев это, Юрий пугается и невольно роняет телефон, поэтому человек в маске пользуется возможностью, чтобы сломать его и бросить. Столкнувшись с этим, Юрий решает сбежать от человека в маске по мосту, соединяющему это здание с другим, стремясь обезопасить себя. Однако, достигнув моста, Юрий понимает, что он очень длинный и что он находится на очень высоком этаже, но увидев, что человек в маске следует за ней, он вооружается пистолетом. Наберитесь смелости и очень быстро переходите дорогу, стараясь оставаться в безопасности, пока не вернетесь к своему брату. Когда Юрию удается добраться до другого конца моста, она чувствует себя хорошо, когда ей удается пересечь мост, хотя за ней следует человек в маске, которому удается сбить ее с ног и угрожает ей мечом. В этот момент Юрий думает, что это будет его конец, но на парня в маске нападает полицейский, который находится в новом здании. И после того, как он покончит с человеком в маске, полиция и его товарищи убедятся, что с Юрием все в порядке, и проверит новое здание. Вскоре после этого полицейский, который спас Юрия, заглядывает посмотреть, не умер ли человек в маске, а его напарник проверяет меч. Поэтому, увидев, что это за оружие, он начинает беспокоиться. От самурайского меча он приходит в восторг и невольно толкает другого полицейского. Все это явно сбивает с толку Юрия, которая очень пугается, осознавая, что полицейский не сожалеет о том, что бросил ее напарника. И наоборот, кажется, что он сошел с ума в этом мире, так как он взволнован, чтобы остаться с ней наедине, а затем пытается заставить Юрия раздеться перед ним в обмен на то, что я смогу дать ему защиту. Однако человек в маске Юрия, которого он видел ранее в другом здании, оказывается снайпером и убивает полицейского одним выстрелом. Поэтому Юрий пользуется возможностью, чтобы убежать и спрятаться, потому что следующий выстрел будет по ней. Уже спрятавшись, Юрий понимает, что люди в масках пытаются довести людей до отчаяния и покончить с собой. Но когда они этого не делают, они берут на себя ответственность за их устранение, и именно поэтому он должен использовать все возможности, которые у него есть. Ресурсы, которые он может, если он хочет жить. Затем Юрий решает отобрать пистолет у мертвого полицейского и сжечь его, прежде чем бежать в другое здание. В этот момент из своего здания снайпер в маске наблюдает за дымом от поджога, устроенного Юрием, и при этом достает из кармана карточку с фотографией Юрия, на которой он изображен. Там было сообщение, посвященное ее брату Рике. Вскоре после этого, как только Юрий подходит к лестнице в другом здании, он видит женщину в маске с топором, разговаривающую по телефону, и сразу же пытается направить на него пистолет. Но женщина в маске видит ее и бросается к своему зданию, нападая на нее с топором. Увидев ее так близко, Юрий безуспешно пытается выстрелить в нее и думает, что девушка в маске хочет, чтобы она сама бросилась из здания. Поэтому он развлекает ее, прыгая на нижнюю часть крыши, и когда появляется девушка в маске, Юрий стреляет в нее, прикончив ее. После этого у Юрия смешанные чувства. Почему ему больно убивать человека, но ему удалось какое-то время быть в безопасности. Позже Юрий снова взбирается на плетень и понимает, что женщина в маске жива, и что своим выстрелом он повредил ее маску, поэтому он приближается, снова стреляя, и она падает. Девушка просит его отойти, потому что, хотя ее выстрелу удалось повредить часть маски,
Она все еще выполняет отданные ей приказы, и ему придется убить ее. Услышав ее, Юрий просит девушку снять маску, чтобы освободиться от человека, который явно отдает ему приказы. На что она отвечает, что не может, и что она скорее выбросится из здания, чем продолжит жить таким образом. Увидев, как девушка автоматически заканчивает свою жизнь, Юрий понимает, что его настоящими врагами являются те, кто отдает приказы преследовать и убивать других. Через несколько минут Юрий вспоминает тот день, когда он не ел, и задается вопросом, есть ли в этом месте еда, чтобы он мог хорошо поесть, устраивайте пир. А затем найдите рюкзак с едой и несколько единиц оружия, которые помогут вам защитить себя с этого момента. Так что, когда ты немного поешь, возьми топор девушки и рюкзак и переходи через следующий мост. Однако, когда она проходит половину пути, к ней приближается вертолет и стреляет по одной из веревок моста, в результате чего Юрий теряет равновесие, он думает, что умрет, но использует топор как крюк, встает и продолжает свой путь. В тот момент, когда Юрий прибывает в новое здание, он находит на полу женщину с несколькими огнестрельными ранениями в голову, и это заставляет его задуматься о маскировщике этого здания, у которого есть пистолет. Потом Юрий замечает, что у женщины в кармане его рубашки есть бумага и решает прочитать ее, и на бумаге написано, что если ты хочешь сбежать из этого мира, ты должен добраться до вертолета, который вмещает только одного человека. Все это еще больше сбивает Юрия с толку, поскольку он думает, что это сообщение может быть обманом, но если то, что он там говорит, правда, он должен туда попасть. Внезапно Юрий слышит, как мужчина просит пощадить его жизнь и подходит, чтобы провести расследование. Однако, добравшись туда, он понимает, что стрелявший такая же девушка, как и она, без маски. Вскоре после прибытия в это здание Юрий слышит, как мужчина умоляет спасти его жизнь. Поэтому, чтобы девушка не убила его, Юрий стреляет в него из пистолета, и когда она бросает ее, он просит ее поговорить. Но девушка не желает торговаться, поэтому она достает нож и добивает мужчину, говоря только одно, что он может сесть в вертолет, и сразу же поворачивается, желая встретиться с Юрием. Хотя она не хочет драться с девушкой, не имея возможности контролировать себя, поэтому она явно начинает плакать. Увидев ее, девушка понимает, что Юрий не хочет драться, и объясняет ему, что таковы правила этого мира. Однако Юрий не хочет следовать правилам, потому что прежде чем уйти оттуда, он хочет найти своего брата. Услышав, как Юрий говорит девушкам, что если она не хочет драться, то он оставит ее в покое и полетит на вертолете. Но прежде чем она двинется с места, рядом с ними появляется снайпер, намеревающийся убить их. Поэтому Юрий бросается на девушку, чтобы спасти ее и вместе спрятаться от огня. В маске. Уже там Юрий думает о том, как убить снайпера, а девушка думает о том, что Юрий сделал для нее. Когда Юрий стреляет в снайпера, он говорит девушке свое имя, и она отвечает ему, что ее зовут Маюка Нисе. Вскоре после этого снайпер стреляет в него ножом, которым раньше пользовалась Маюка, чтобы попытаться причинить ей боль, но безуспешно. И это заставляет Юрия думать, что им следует убираться оттуда побыстрее, прежде чем ее явно убьют или ее подругу явно убьют. В то же время Маюка думает, что она очень быстро адаптировалась к этому миру, так как с детства ей приходилось сталкиваться со многими опасностями. Вот почему она чувствует себя немного странно, найдя в этом мире добрую девушку. Потому что по правилам каждый должен бороться за жизнь. Несколько секунд спустя Маюка решает попросить Юрия сопровождать ее, чтобы подняться по лестнице и таким образом уйти от снайпера. Но перед уходом они бросают гранату, пытаясь прикончить его, и они могут без проблем убежать. Увидев, что снайпер исчез в результате взрыва, Юрий взволнован, увидев, что они в безопасности. Затем Маюка спрашивает его, отпустит ли он ее одну в вертолете, на что Юрий отвечает утвердительно и дает ей свое студенческое удостоверение, чтобы она отдала его родителям и сказала ему о том, что она и ее брат застряли в этом мире, потому что ей нужно найти его, прежде чем она сможет вернуться домой. Возвращайтесь домой, так что прощайтесь. Внезапно Маюка слышит странный шум и понимает, что это вертолет, и поэтому она решает бежать, чтобы догнать его. Чего они не знают, так это того, что снайперу удалось спастись от указанного взрыва, но сейчас у нее нет желания следовать за ними. Позже, когда они поднимутся на крышу, девушки увидят, как взлетает вертолет, поэтому Юрий злится и стреляет в них, прося вернуться. Увидев Маюка, говорит ему, чтобы он не беспокоился о том, что вертолет улетает, так как, возможно, кто-то прибыл раньше них. В этот момент они видят, как вертолет разворачивается и приближается к ним, открывая дверь, и внутри появляется еще один человек в маске, который стреляет в них из автомата, пытаясь отогнать их, в то время как вертолет снова улетает. Перед лицом этого Юрий чувствует себя плохо из-за того, что произошло, и Маюка говорит ему, что она не виновата и что она будет ждать следующего рейса. Вскоре после этого Юрий думает о том, что слабым местом этого мира является вертолет, так что если они смогут его украсть, они разозлят тех, кто их
их явно забрал до этого места. Но им нужна поддержка, если они хотят достичь своей цели. Вот почему они должны найти кого-то, кто может служить пилотом, и других людей, которые умеют сражаться. С этого момента Юрий находит миссию для этого мира, которая заключается в том, чтобы стать хозяевами неба. И Маюка думает, что, сделав это, они нарушат правила этого мира и совершат вторжение на небеса. Через несколько секунд Юрий падает в обморок, и Маюка подходит к ней, чтобы спросить, в порядке ли она. Тем временем снайпер в маске принимает душ и переодевается. Когда он заканчивает одеваться, он думает, что это явно из-за повреждения его маски, что он смог немного восстановить контроль над своими мыслями. Но он все еще не помнит своего прошлого и чувствует, что было что-то, что он явно имел в виду. Что делать, даже если вы не знаете, что именно? Неподалеку еще один человек в маске ходит с топором. Через несколько минут он проходит мимо снайпера, хотя и в противоположном направлении. Сделав несколько шагов, кажется, что двое в масках получают приказ, потому что в то же время они поворачиваются и атакуют другого. Результатом этого боя является то, что снайпер добивает замаскированного топором и продолжает свой путь. В то же время Юрий понимает, что она заснула, и напоминает ему о том, что он пришел в этот мир после того, как увидел самое высокое здание в этом месте. Хотя он все еще не понимает, как он попал в этот мир. Это случилось, и через некоторое время Юрий встает с земли и находит ботинки и свой рюкзак с одной стороны. Через несколько секунд Юрий понимает, что его пистолета нет, и думает, что Маюка оставила им свои ботинки в обмен на пистолет и ушла. Все это снова заставляет ее чувствовать себя одинокой, но у нее нет времени терять, потому что в здании появился новый человек в маске. В этот момент Маюка идет по коридору одна. Трое в масках преследуют Юрия, который явно быстро убегает в другое здание. По пути Юрий немного подрезал мост, по которому он явно проходил, и ему удалось заставить одного из людей в масках свеситься с моста. А затем другой из людей в масках приближается, но вместо того, чтобы помочь своему товарищу, толкает его, заставляя его упасть. Перед лицом этого Юрий безуспешно пытается выстрелить из пистолета полицейского, поэтому беги, чтобы добраться до другого здания. Через несколько секунд двое в масках приближаются к ней, пытаясь причинить ей боль, и Маюка появляется позади них, сумев помочь Юрию. Однако она очень плохо стреляет, и она попадает под пули с первым в маске, поэтому она бросает Юрию пистолет. В этот момент второй в маске бросается на Маюка и когтями в ее руке разрывает ее рубашку. Затем, прежде чем я успеваю причинить ему вред, он падает, потому что Юрию удалось зарядить пистолет и выстрелить в него. Когда они видят человека в маске на земле, они понимают, что он все еще жив, и Юрий вспоминает слова девушки в маске, сказанные ранее. Так что воспользуйтесь случаем и спросите этого человека, почему они не могут убить его. Увидев оборотную сторону масок, на что он отвечает, что если вы это сделаете, вы станете рабом тех, кто контролирует этот мир, потеряв свои воспоминания, а также свою волю. Услышав это, девушки пытаются расспросить его немного подробнее о том, что происходит, и он отвечает, что даже если ты снимешь маски, ты никогда больше не станешь самим собой. Но когда он пытается сказать что-то еще, он получает приказ и умирает. Вскоре после того, как они уничтожили троих в масках, Юрий просит Маюка стать союзницей, и она соглашается. Хотя он предупреждает ее, что если что-то пойдет не так, она предаст ее, и Юрий отвечает ему, что она поймет его, если он захочет сбежать. Прежде чем продолжить, Юрий срывает маски, которые были на двух мужчинах, и тем самым мешает кому-то другому надеть их. И когда они натягивают их, они задаются вопросом, который сейчас час. Поэтому Маюка достает свой телефон, чтобы узнать время, и увидев это, Юрий бежит спросить его об этом. Затем Юрий звонит Рике и рассказывает ей обо всем, что произошло. Он также рассказывает ей о Маюку, а также о своем плане. Выслушав своего брата, говорит ему, что то, что он сделал, очень хорошо, и просит его четко убить Маюка, потому что в этом мире у вас не может быть друзей. Но она отказывается и просит его не пытаться убить ее, потому что она этого не сделает. И в этот момент Маюка покрывается холодным потом. И Рика говорит Юрию, что она поможет ему с планом угона вертолета, поэтому если вертолет приблизится к кому-то из них, они попытаются похитить его и найти другого. Повесив трубку, Юрий благодарит Маюка и явно обнимает ее, думая на несколько секунд, что он не хочет делать то, о чем явно просил своего брата. Позже девушки идут по другому мосту, чтобы попасть в новое здание. Юрий идет впереди Маюка. Видя, что его спутница идет не оборачиваясь, Маюка думает, что она очень уверена в том, что спокойно идет с кем-то позади нее. В другом здании неподалеку Рика идет рядом с человеком в маске, который сидит рядом со своей последней жертвой, и, воспользовавшись тем, что он отвлекся, она нападает на него с молотком, думая, что он не в себе. Она не такая смелая, как хочет, чтобы ее сестра верила. Однако она так восхищается им, что взволнована, рассказывая Маюка о нем. В тот самый момент Рика думает, что не знает, как вылечить людей в масках, и поэтому ей нужно убить его, если она хочет жить.
Вскоре после этого в другом здании снайпер смотрит на фотографию Юрия и вспоминает, что он явно забыл сделать. Речь идет о том, чтобы встретиться лицом к лицу с Рикой, с которой он уже дрался раньше, но не смог его убить. Когда он заканчивает с Рикой в маске, он вытирает лицо и видит, как прибывают двое парней по имени Синдзи и Такеда. Увидев его, Синдзи приветствует его и взволнован, потому что он все еще жив, и он рассказывает ей, что разговаривал по телефону со своей сестрой. Затем Рика спрашивает мальчиков о 3 других своих товарищах, и Такеда отвечает ему, что они двое ушли из группы, чтобы найти его. Выслушав Такеду, Рика думает о том, что он не собирался заводить товарищей в этом месте, и ему приятно быть не одному. Он внезапно видит, как мимо них пролетает пушечное ядро, и понимает, что он бейсболист в маске, и этот выстрел причиняет боль. Атака. Тут же Рика берет Синдзи за руку, пытаясь убежать, и, оказавшись в тупике, решает противостоять ему. Чтобы добиться этого, Рика анализирует маскировку и понимает, что тот, кто их контролирует, использует свои человеческие навыки и знания. Поэтому, если они знают правила бейсбола, им удастся найти его слабое место и победить его. Поэтому, когда к ним подходит человек в маске, Рика использует свой молоток как биту и просит его бросить. Увидев бросок человека в маске, Рика просит Синдзи явно развлечь его стрельбой. И в этот момент Рика пользуется возможностью приблизиться к нему, разбивая его маску молотком. Чего Рика никак не ожидала, так это услышать слова контролеров через бейсболиста, согласно которым с его силой он не может быть богом этого королевства, потому что есть гораздо больше людей в масках, которые не могут этого сделать. Сильнее, чем он. В этот момент Синдзи стреляет в бейсболиста, не давая ему причинить им боль. А Рика остается думать над его словами и задается вопросом, знал ли этот человек какие-либо секреты об этом мире, потому что он считал, что цель этого мира — добраться до вертолета. Хотя, похоже, есть новая цель, которую он не может не знать. Он должен стать богом этого мира. Несколько секунд спустя Синдзи прерывает его, прося его встретиться с остальными, и Рика идет с ним. Тем временем откровенный стрелок в маске вспоминает, что боится высоты, и жалуется на проблемы, которые доставляют ему Юрий и Рика, по пути к месту, где его явно ожидали его товарищи. Рика все еще думает о словах бейсболиста, потому что если существует бог, контролирующий это царство, ему нужно только выйти из-под его контроля, чтобы сбежать. Хотя есть и другой вариант, согласно которому после этого царства больше ничего нет. И в этом случае идея угона вертолета звучит лучше. После пересечения моста Синдзи просит Рику быть начеку, потому что они не знают, где именно находится снайпер. На что Рика отвечает, что его сестра покончила с ним, и говорит Синдзи, что ему нужно объединиться и покончить с этим миром. В то же время Юрий и Маюка по очереди спят, а Юрий использует куст в качестве туалета. В этот момент снайпер нападает на другого мальчика и думает, что очень плохо, когда им управляет простая маска. Внезапно у снайпера кружится голова, и перед ним появляется девушка, спрашивающая, все ли с ним в порядке. Поэтому он направляет на нее пистолет, но его маска приказывает ему не причинять ей вреда, потому что она вот-вот станет богом. Услышав приказ, снайпер не понимает, что происходит, и просит указаний, поэтому его маска говорит ему о том, что цель этого выстрела — убить его. Царство состоит в том, чтобы создать так, чтобы бог и подобные ему ангелы не могли противостоять одному богу. На следующее утро Юрий дежурит в тот момент, когда Маюка спит, и подходит к мосту, где слышит шум. Это новый человек в маске с рюкзаком, который проходит с одной стороны от Юрия, ни на мгновение не замечая его присутствия. Тем временем снайпер в маске продолжает стоять перед девушкой, и маска объясняет ему его роль в этом мире, говоря ему, что те, кто носят маски, ангелы, и что они ангелы, что их функция в этом мире — приближать людей к Богу. Поэтому ты должен не причинять этой девушке вреда, а помогать ей. Итак, человек в маске опускает пистолет, а девушка говорит, что его зовут Куон Синдзаки. Некоторое время спустя солнечный свет будет Маюка, и Юрий объясняет ей, что бесстрастный человек в маске навещает ее и оставляет им рюкзак с едой и другими вещами. И среди них есть симпатичный парень в маске, которого зовут Куон Синдзаки. Нож. Увидев это, Маюка взволнована и просит Юрия защитить себя, и она соглашается. Затем Юрий говорит Маюка, чтобы после еды они позвонили ее брату, но она явно засыпает. Когда она делает это, Рика звонит по телефону, и Маюка сообщает ему, что с ее сестрой все в порядке, однако она засыпает. Услышав это, Рика извиняется перед Маюка за него и его сестру и рассказывает ему, что ее план побега из этого мира уже реализуется. Как раз в этот момент новенький в маске с пилой смотрит на Маюка в бинокль и приходит в восторг, думая о том, что девушек использовали как часть их плана побега из этого мира. Из ингредиентов вашего рецепта. Затем Рика заканчивает говорить и просит Маюка присмотреть за ее сестрой, прежде чем повесить трубку, и она соглашается.
соглашается. В то же время неподалеку Конг просит снайпера в маске сформировать команду, и он отказывается, отвечая ей, что ему лучше сформировать свою команду, ища людей. Потому что в это же время Конг просит снайпера в маске сформировать команду, и он отказывается, отвечая, что ему лучше сформировать свою команду, ища людей, потому что у него много дел. Вот почему она говорит ему, что поблизости есть две такие же девушки, как она, и предлагает себя в качестве временного компаньона, пока не найдет их. Вскоре после этого Юрий и Маюка следуют плану Рики, который заключается в поиске союзников людей в близлежащих зданиях. Но увидев, что они никого не находят, Юрий уходит. Он разочаровывает, и Маюка говорит ему, что они только начинают свой план. Услышав это, Юрий смеется над своей спутницей. Думая, что это, кажется, его старшая сестра, и Маюка чувствует себя счастливым, что кто-то ее любит. Поэтому он ненадолго задумывается и не замечает, что рядом находится повар в маске, который забирает ее. Через несколько секунд Юрий понимает, что Маюка пропала, и безуспешно ищет ее на крыше. Это потому, что повар отвел ее этажом ниже, чтобы использовать на ней свою пилу. Когда Маюка это видит, она явно просит его отпустить ее, потому что она выпрыгнула из здания и не может убить того, кто захочет выпрыгнуть. Но она шокирована, увидев, что у повара уже были инстинкты убийцы до того, как он попал в этот мир. И хотя у него есть силы маски, он может решать сам, и очевидно, ему нужна ее голова. Столкнувшись с этим, Маюка вытаскивает свой нож, чтобы защитить себя, и в то же время, когда повар бросает в нее рюкзак с головами других людей, оставляя ее парализованной от впечатлений и пользуясь возможностью подойти поближе со своей пилой. Однако планы повара терпят неудачу из-за того, что Юрию удается найти Маюка и спасти его, используя свое оружие. Когда Юрий заканчивает стрельбу, он бросает свой пистолет и спрашивает Маюка, в порядке ли она. Она отвечает, что да. И перед тем, как уйти к Маюка, он использует нож, чтобы покончить с поваром и помешать ему продолжать причинять вред другим. Покинув это место, Маюка чувствует, что ее цель в жизни — быть счастливой и остаться в живых. Поэтому она воссоединяется с Юри. И она подает ему знак на стене, на которой другие люди просят союзников покинуть этот мир. Хотя Маюка это объявление кажется странным, потому что в нем говорится о Боге, и она думает, что все это может быть ловушкой. Однако девушки решают пойти в черное здание, и очевидно, в котором должны находиться все люди. В то же время в другом здании снайпер и Кун видят одно и то же объявление, и ему тоже кажется странным, что я говорю о Боге. Поэтому они верят, что тот, кто разместил это объявление, знает что-то еще, и решают сопровождать Куона в это место. Когда девушки подходят к черному зданию, они следуют указаниям одного из плакатов и входят в комнату, где спиной к ним стоит мужчина, на котором, когда он переворачивается, надета маска. Итак, Юрий достает свой пистолет, но другой мужчина нападает на него с электрическим пистолетом, а двое других хватают Маюка. В этот момент Юрий замечает, что задняя часть маски заклеена лентой, и эти люди снимают ее и пытаются заставить ее надеть ее. Внезапно появляется моторизованный человек в маске и в течение нескольких минут уничтожает всех мужчин. После этого Юрий направляет на него пистолет и просит Маюка сбежать и поговорить со своим братом. Все это вынуждает Маюка принять решение надеть маску, и вскоре после того, как она наденет ее, Юрий просит его быстро убить ее. Маюка не нападает на него, а наоборот использует свой нож, чтобы отрубить руку человеку в маске. После того, как он ранил человека в маске, он бьет маску Маюка и ломает ее, и она говорит Юри, чтобы он не беспокоился, потому что все идет так, как она планирует. Услышав, что другой человек в маске не понимает, что происходит, и его маска тоже, и в этом Маюка говорит Юрию, что маска, которую он носит, принадлежит повару, и сказала ему, что она повреждена, и поэтому он явно не может ее контролировать. Сражаясь с человеком в маске, Маюка думает, что надевание маски улучшило ее способности. Однако человек в маске быстрее ее и может причинить ей боль. Столкнувшись с этой ситуацией, Юрий решает помочь ей, связывая ногу человека в маске, и они вдвоем удаляют его. Перед смертью человек в маске поздравляет их с совместной работой и просит покончить с этим королевством. Через несколько секунд Юрий извиняется перед Маюка за то, что сомневался в ней, и Маюка благодарит его за то, что он не выстрелил в нее, даже если он думал, что она была в маске, поскольку она ничего не сказала ему о маске. Рядом с Алику поднимается по лестнице снайпер, и он говорит ей, что они явно находят девушку в этом здании. Тебе придется отойти в сторону, чтобы услышать друг друга. Затем Кен просит его остановиться, потому что он слышит голоса, и речь идет о девушках, которые разговаривают с мужчиной, который прибыл недавно. 2 дня в этом мире, и он говорит им, что его миссия — убить любого, кто хочет быть богом. Услышав это, Маука чувствует, что, возможно, обманывает их, и использует свои новые способности, чтобы доказать ему, что она не может противостоять им. Когда мужчина видит ее, спрашивает, не является ли она замаскированной под Маюка, он отвечает утвердительно, поэтому он представляется под именем Танабе. И после этого дает ей понять, что не может противостоять ей. Она просит Юрия одолжить ей свои силы,
потому что считает, что она близка к тому, чтобы стать богом, объясняя, что сразу по прибытии в этот мир у него было 4 союзника, и он встретил доктора, который был очень близок к тому, чтобы стать богом, который использовал девушку в маске в качестве солдата, уничтожив всех своих союзников, и оставил его в живых, чтобы помочь ему убить других кандидатов в бога. Но если он этого не сделает, он явно убьет его. Выслушав Танабе, девушки решают пойти с ним на поиски доктора и узнать, есть ли способ разрушить этот мир. Затем Юрий звонит своему брату и рассказывает ему о своем плане, в то время как снайпер и Кум подслушивают ее, прячась на лестнице. В этом случае девочки уходят с кораблем в другое здание, и Кум просит снайпера следовать за ним. Хотя он не спешит, потому что он уже знает, куда они идут, и немного посидит, чтобы отдохнуть. Некоторое время спустя девушки и Танабе встречаются с доктором и разочаровываются, увидев, что это всего лишь 2 девушки. Поскольку я надеялся, что Танабе найдет больше союзников, чтобы отомстить за смерть своих товарищей. Все это раздражает Танабе, который говорит Юри, что она кандидат в боги, и что Маюка обладает способностями человека в маске. Перед этим доктор отправляет девочек напасть на них, и Маюка противостоит ей, стремясь выследить ее и таким образом выиграть битву. В то же время Юрий прячется со своим пистолетом, готовым выстрелить, если произойдет что-то непредвиденное. Внезапно Танабе бросается вперед, пытаясь атаковать девушку, но она атакует его своей саблей, оставляя его раненым на земле. Затем девушка, которую лечит доктор Ямахайн, продолжает сражаться с Маюка, и она понимает, что он устает, поэтому она думает, что он лучший момент, чтобы победить ее. И доктор вызывает другого человека в маске с луком, который пытается прикончить Маюка. Однако девочки знали, что что-то подобное может случиться. Вот почему, увидев это, Юрий стреляет в него, и доктор злится, увидев, что его раскрыли. В этот момент Куом видит из здания напротив и просит снайпера прекратить этот бой. Но он отказывается, говоря, что в этом мире всегда найдутся люди, которые хотят убивать других и контролируют их все, и что он не ошибается. Потому что доктор намеревался устранить девушек, не допуская, чтобы его лишили должности как высшего существа. Тогда снайпер просит Куна вместо того, чтобы ждать, пока что-то изменится вокруг него, что они должны посмотреть, как он может помочь. Эти слова дают представление Куну, который явно использует свой мобильный телефон, чтобы сфотографировать самое высокое здание и вызвать взрыв поблизости. Когда доктор видит взрыв, он думает, что его вызвал Юрий, и она использует ситуацию в своих интересах, притворившись, что вызвала взрыв. Поэтому он говорит ему, что она сильнее его, и просит его прекратить причинять вред другим. Увидев, что происходит с Кулом, говорит снайперу, что его план сработал, потому что ему удалось предотвратить их явное уничтожение друг друга. И в конце концов они просят доктора вылечить раны мистера Танабе. Из своего здания Рика и один из ее друзей также видели, что сделал Конг, и Рика объясняет своему другу, что это можно сделать с помощью электромагнитных волн. Поэтому, по ее мнению, это работает как маски. Тем временем Конг говорит снайперу, что он вспомнил что-то очень важное, и что он может контролировать только некоторых в масках. Затем снайпер спрашивает ее, могут ли ее способности изменить порядок действия масок, но она этого не знает. В этот момент появляется бесстрастный человек в маске и приносит им еду, прежде чем уйти сам. В этом он говорит им, что будущее этого мира решает совершенный бог, и его слова явно побуждают Кун стать совершенной богиней. Через несколько минут Рика прибывает в другое здание, в котором 2 в масках явно хотят причинить боль девушке, и прибывает другой, чтобы спасти ее. Увидев, что он делает, Рика спрашивает его, контролируется ли он кандидатом в боги, и человек в маске передает ей свой телефон. После того, как он берет его, кандидат в боги представляется как Рикуэ Яшида. Когда он это слышит, Рика спрашивает его, из какого здания Бей Рикуэ сообщает ему о своем местонахождении. Затем Рика спрашивает его, как он стал кандидатом в боги, и Рикуэ рассказывает ему, что по прибытии в этот мир он нашел маску без рта. И надев ее, он получил много информации об этом мире, но забыл свои прежние воспоминания. Вот так, получив всю информацию от маски, она сломалась, и он стал кандидатом в бога. Перед этим Рика хочет знать, какой он идеальный бог, на что Рикуэ отвечает, что он еще не знает. Что он действительно знает, так это то, что когда кто-то станет совершенным богом, все его желания будут исполнены. Затем Рика думает обо всех видах масок, которые существуют в этом мире, и вспоминает, что ее сестра говорила ей о сокровище в этом мире, поэтому он думает о том, что он не богат. Что это маска без рта, потому что она способна превращать людей в кандидатов в бога, предлагая ему великую власть в этом мире. Позже Рика рассказывает Юрию о Рикуе, и она также рассказывает ему, как у нее дела. Наблюдая, как Юрий разговаривает со своим братом, Маюка думает, что они хотят изменить этот мир, и чувствует, что должна защитить Юрия. Внезапно Маюка начинает мечтать, представляя перед собой другую в маске, которая спрашивает ее, этого ли она хочет.
Как раз в этот момент Юрий подходит к ней и просит немного отдохнуть, и Маюка понимает, что это был всего лишь сон. Немного отдохнув, Юрий рассказывает Маюка о своем плане встретиться в здании, где находится Рикуя. И они обе уходят, чтобы увидеться доктору, пытающемуся убедиться, что вы хорошо позаботитесь о мистере Танабе. Вскоре после этого девушки начинают свой путь к зданию, и по пути Маюка все еще видит себя в маске. Все это заставляет ее думать, что маска хочет завладеть ее волей, поэтому она решает подождать, пока Юрий не увидит своего брата. Следующее здание, в которое они приходят, это библиотека, и перед ними появляется человек в маске сбитый. Увидев это, Маюка бежит, чтобы противостоять ему и защитить Юрия, но она так беспокоится о том, чтобы маска не контролировала ее, что пренебрегает собой. И человек в маске бьет ее, бросая ее рядом и заставляя Юрия бежать. Юрий выстрелил в него, чтобы помешать ему продолжать избивать ее. Внезапно кто-то стреляет из огнетушителя, и Юрий понимает, что это снайпер, который привел Куна туда, попросив его подождать снаружи библиотеки для его безопасности. Тут же Юрий подходит к Маюка и спрашивает, все ли с ней в порядке, и сообщает ей, что человек в маске сбитый мертв, но появился снайпер. Столкнувшись с этим, они решают сбежать, не позволяя снайперу объяснить им, что он не хочет причинять им боль. Поэтому, чтобы не дать им снова бросить в него еще одну гранату, он говорит Куону, что они будут следовать за ней осторожно, потому что с этого момента одной из целей было защитить их. Хотя он и не хочет объяснять Куону, что они не собираются бросать в него еще одну гранату. Почему он это делает? Однако она настаивает и четко излагает ему свои причины. И снайпер объясняет ей, что все это связано с братом Юрия, который, увидев его в маске, разговаривал с ним так, как будто он его знал. И вместо того, чтобы пытаться убить его, хотел снять с него маску, и поэтому он считает, что это не так. Этот парень знает его, но не может подтвердить это, пока явно не найдет его снова. Внезапно новое воспоминание о снайпере заставляет его осознать, что по прибытии в этот мир на него напали двое в масках. Одна из них была девушкой, и после того, как они победили его, он заставил его надеть маску и отдал ему пистолет. Услышав его историю, Кун чувствует себя плохо из-за того, как снайпера заставили надеть маску, и он понимает, что девушки, которые надели на него маску, хотели создать беспорядок. Хаос в этом мире, для чего я искал информацию о том, как направить электромагнитные волны на самое высокое здание. Тем временем в другом здании женщина в маске, которая надела маску на снайпера, надеется, что скоро появится идеальный бог. И ей любопытно узнать, кто мог использовать самое высокое здание в качестве оружия. Некоторое время спустя на мосту Маюка понимает, что этот образ этой женщины в маске – это стратегия маски по ее контролю. Поэтому, хотя она сопротивляется тому, чтобы позволить ему контролировать ее, она думает, что это может произойти очень скоро. Позже, по прибытии в новое здание, Юрий идет вперед и поворачивается, чтобы поговорить с Маюка, которая явно находит ее на земле. Подойдя к ней, Маюка объясняет ей, что скоро она станет марионеткой маски и не сможет контролировать себя. Но она не хочет оставлять ее одну, так что найдите ее брата. Вот почему, прежде чем он перестанет контролировать свои действия, он решает сбежать из здания. Увидев его намерение, Юрий останавливает ее на некоторое время, а затем Маюка отпускает ее и одновременно получает множество приказов от маски, в результате чего система маски Маюка повреждается и она падает. «Упади в обморок». Тут же рядом с ними появляется еще одна в маске. Она изображает ангела-хранителя и говорит Юрию, что ему не стоит драться с ней. Затем женщина в маске объясняет ему, что она ангел-хранитель и что единственный способ спасти Маюку – это стать кандидатом в богини. Поэтому Юрий решает, что она не годится для борьбы с ней. Ей нужно найти маску без рта, которая находится в одном из близлежащих зданий, а затем ей нужно будет сразиться с другими кандидатами в боги, чтобы стать идеальной богиней. Услышав это, Юрий решает снять маску и стать кандидатом в богини ради своей подруги. Чуть позже Кун и снайпер прибывают в здание, где находится Маюка, и она говорит ему, что маска Маюка повреждена. Так что он собирается попытаться спасти ее, потому что если она не будет в безопасности, это может привести к ее смерти. Он явно этого не делает. Умрет. Затем Кун берет Маюка за руку, и они сразу же проникают в ее разум, сумев освободить ее от контроля маски. Но все эти усилия заставляют Куна на мгновение потерять сознание, а когда он просыпается, он появляется в объятиях снайпера, который спрашивает его, все ли с ним в порядке. И она говорит ему, что да, и что ей удалось спасти Маюка. Сразу же снайпер спрашивает, где Юрий, и она явно появляется в здании, где находится маска без рта, пытаясь справиться со своим страхом при падении со здания. Поэтому, чтобы мотивировать себя, она напоминает себе, что должна спасти Маюка. Однако за ней появляется новый человек в маске, который тянется и достает инъекционный пистолет, намереваясь напасть на нее.
И увидев ее, Юрий кричит человеку в маске, чтобы он остановился, потому что ему не нравятся иглы, в то время как Маюка просыпается и зовет Юрия. Снова на крыше Юрию удается на мгновение сбежать от человека в маске с инъектором, и он бежит за маской. Увидев коробку с маской, Юрий достает ее и подносит к своему лицу, но ему не удается надеть ее, потому что он ясно видит человека в маске перед собой. В этот момент маска говорит ему, что он собирается активировать аварийные команды только потому, что враг очень близко. Вот так она просит Юрия снять маску, прежде чем снова надеть маску, и она понимает, что человек в маске движется в замедленном темпе, когда собирается напасть на нее. Понимая, что именно эту способность дала ему маска, Юрий пользуется возможностью, чтобы оттолкнуть его и избавиться от него. Тем временем Рика и ее друзья видят, что Рикуя контролирует человека в маске, который уничтожает другого человека в маске, который хотел причинить им боль. И девушка по имени Харука подбегает поприветствовать его. Когда ее видит, ее отец просит ее не приближаться к человеку в маске, но она считает, что он хороший, поэтому явно помогает им. Вскоре после этого в другом здании девушка, которая надела маску снайпера, наблюдает за группой Рики, а сопровождающий ее человек в маске приводит еще одного человека в маске, чтобы помочь им. Когда они видят ее отец просит ее не приближаться к человеку в маске, но она считает, что он человек перед ней, чтобы она покончила с ним. Затем Юрий надевает маску и появляется как бы во сне. Там маска объясняет ему, что он находится в мире внутри своего мозга, и что в течение 4 минут она поможет ему понять процесс, в течение которого в его мозгу будут заложены навыки, которые ему понадобятся в будущем. Ваша роль кандидата в Бога. Однако вся эта информация останется скрытой в ее мозгу, пока она не сможет ее использовать. И это потому, что некоторые из этих навыков ей будет легче использовать, чем другие. Затем Юрий спрашивает маску о той информации, которая у нее есть. Она может помочь ей с Маюка, и маска говорит ему «да». Но ей нужно много энергии, чтобы добиться этого без проблем, поэтому Юрий просит маску поделиться с ней информацией, которая у нее есть. Она может помочь Маюка, и маска говорит ей «да», но Юрий понимает, что ему нужно тренироваться, если он хочет хорошо использовать свои силы. Через несколько минут маска снимается, потому что она закончилась в процессе установки, и Юрий снова просыпается на крыше. Внезапно Юрий слышит, что звонит телефон Маюка, и слышит голос своей подруги, хотя не может поверить, что это она. В этот момент Маюка спрашивает его, где он, и объясняет, что Куо-эн спас его, и что когда он вернется, им нужно поговорить. И это потому, что Маюка думает, что Юри, возможно, не нравится, что снайпер сопровождает их. Услышав, что Юри взволнованно, узнав, что с ее подругой все в порядке, и говорит ей, что она поедет как можно скорее. Вскоре после того, как она повесила трубку, Маюка смотрит на Куна, и она испытывает страх. Поэтому она явно прячется за снайпера и объясняет ему, что Маюка несовместима с ней. Поэтому, когда она вешает трубку, Маюка говорит ей, что у нее все в порядке, что он явно не может ее контролировать. Затем Маюка благодарит Куна за то, что он спас ее, но поскольку ее сопровождает снайпер, она не доверяет ему. Из-за этого, пока она добирается до Юрия, ей нужно, чтобы Кун рассказал ей все, что она знает об этом мире. Во время их разговора Юрий приходит в восторг от мысли, что с его способностями сила Юрия и сила Куона будут непобедимы. В то же время Рика и ее группа прибывают в здание Рикуи, и увидев его, он чувствует, что может доверять этому парню. Чего ты не знаешь, так это того, что рядом находится женщина в маске, которая хочет уничтожить их вместе с еще 4 людьми в масках. Первый использует ракетку, чтобы распылить на них слезоточивый газ, а после него появляется другой с копьем, чья миссия уничтожить человека в маске, который явно их защищает. Но когда он использует против него свое копье, появляется Рика со своим молотом и просит всех попытаться уйти оттуда, чтобы развлечь человека в маске, не подвергая их опасности. Первыми, кто найдет следующий мост и уйдет, будут Харука и ее отец. Вскоре после этого остальные отойдут от того места, где упал слезоточивый газ, а Рика все еще сражается с копьем в маске. Внезапно рукоятка молотка Рики отламывается, и он думает, что ему пришел конец. Но перед ними появляется еще один человек в маске, одетый элегантно и спасающий жизнь, как раз в тот момент, когда гаснет газ. Перед этим лидеру в маске звонят, и он меняет свою стратегию, отправляя еще 3 в масках. Увидев их, все мальчики становятся настороже, но Рика ранена и не может помочь противостоять им. Поэтому Синдзи Такеда стреляет в людей в масках своего врага, помогая 2 людям в масках Рикуи и остальным. С другой стороны моста Арука заботится о Рике и видит, как другая девушка, которая их сопровождает, пытается ему помочь, хотя она мало что может сделать за Рику, так как перед ней появляется пловец в маске, приводящий всех в изумление. И хотя ниндзя Рикуи в маске нападает на него, он убивает его и похищает Рику, и другие не могут ему помочь. В этот момент лидер в маске празднует, что ее пловцу в маске удастся похитить Рику для своего босса. Вскоре после этого Юрию звонят товарищи Рики, сообщая ему, что его похитили, и он так злится, что невольно ломает свой телефон и кричит.
Юрий тут же вспоминает, что ему нужно сосредоточиться, чтобы достичь своих целей, прежде чем он найдет своего старшего брата. Неподалеку Макуэ-кун и снайпер слышат крик Юрия. Они думают, что с ним что-то случилось. Вот почему Маюка бежит за ней и, добравшись до здания с несколькими мостами, кричит на Юрия, пытаясь узнать, где она. Когда она слышит, что Юрий отвечает, помогая ей решить, по какому мосту она может двигаться дальше. Весь этот шум предупреждает другого человека в маске с гранатометом, который стреляет в Маюка, но его выстрел отражен снайпером. Внезапно появляется еще один человек в маске, рядом с которым явно стреляет из гранатомета, и снайпер думает, что это один из тех, кто надел на него маску. У этого нового человека в маске есть нож, и он собирается атаковать снайпера, пока его напарник планирует свой следующий выстрел. Увидев это, Куон решает оказаться позади снайпера, чтобы использовать свой телефон над самым высоким зданием и активировать рельсотрон. Но прежде чем он успевает это сделать, Юрий появляется на глазах у всех и стреляет в человека в маске из гранатомета, автоматически сбивая его с ног. Тут же другой человек в маске просит своего товарища встать и бросить гранаты, а затем делает несколько выстрелов подряд в него со всей оставшейся у него силой. Увидев гранаты в воздухе рядом с ними, снайпер планирует, как их обезвредить, если Юрий достанет другое оружие из своего рюкзака. Когда Маюка видит его, она понимает, что Юрий без проблем хватает его, хотя раньше оно казалось ей довольно тяжелым. Поэтому он спрашивает ее, не нужна ли ей помощь, и она отвечает ему, что отныне он супер Юрий. Вскоре после разговора Юрий направляет на нее гранаты из обоих своих пистолетов, сумев без проблем сбить ее с ног. Увидев, что сделал Кун, понимает, что Юрий еще один кандидат в боги, и, воспользовавшись тем, что все отвлеклись, снайпер стреляет в него из гранатомета в маске. В этот момент Юрий хватает свое оружие, чтобы противостоять ему, и Маюка быстро объясняет ему, что на данный момент он ее союзник. Затем снайпер целится в другого в маске, но он падает на пол, не давая ей его увидеть. Думая, что в этот момент, что если лидер в маске, которого зовут Кусакаби, увидит его там, она явно посмеется над ним. Тогда человек в маске решает сбежать, предварительно позвонив своему боссу, и когда он это сделает, снайпер выстрелит в него и прикончит его. Через несколько секунд Маюка заканчивает объяснять Юри причину, по которой снайпер теперь является ее союзником, и она понимает, что ей пришлось надеть маску, не снимая ее. Рот и стать кандидатом в бога, пытающимся спасти ее. Сейчас Кун подходит к девушкам, чтобы поздороваться с Юри, и она благодарит его за спасение Маюка. Пока они разговаривают, Кун говорит Юри, что им нужно побыстрее убираться оттуда, и что откровенный стрелок решил не сопровождать их, хотя если бы он попросил Куна уйти с ними. Но услышав ее, Юрий спрашивает, какова ее цель в этом мире, на что Кун отвечает так же, как и они, что он хочет покончить с этим миром, и Юрий взволнован. Однако им не следует так долго ждать в этом месте, потому что они снова нападут на них, поэтому Маюка просит его поторопиться. Неподалеку пловец в маске и Рика идут к месту, где находится их босс. Когда они прибывают, они видят парня, пьющего чай, и они приглашают Рику зайти к ним в комнату, и он говорит ей, что его зовут Мамору Ивака. Затем Мамору спрашивает его, как его зовут, и объясняет, что он прощальный кандидат, и что отныне Рика его заложница. Позже Рика садится пить чай рядом с Мамору и объясняет ему, что он хочет покончить с этим миром, но он хочет уничтожить слабых, чтобы они остались в живых. Добиться этого, и вы знаете, что в реальном мире это невозможно. Услышав это, Рика думает, что Мамору сумасшедший и хочет поиграть в бога. Однако не в ее интересах сейчас говорить ему то, что она думает, и пытаться завоевать его доверие нейтральными фразами. Поэтому она отвечает ему, что может временно поддержать его, и Мамору автоматически угадывает ее намерения. Поэтому за его спиной появляется еще один человек в маске с пистолетом. И Мамору останавливает его, говоря, о чем он хочет поговорить. Наслаждайтесь своим триумфом спокойно. Затем он просит Рику сопровождать его на крышу и по пути продолжает рассказывать ему о своем плане стать богом, рассказывая ему, что у него также есть 30 человек в масках к его услугам, некоторые из которых были уничтожены друзьями Рики. Добравшись до крыши, Рика понимает, что Мамору хочет воспользоваться вертолетом и спрашивает его, почему он этого хочет и хочет ли он быть богом. И ответ Мамору удивляет его, поскольку он намеревается угнать вертолет, чтобы добраться до самой высокой башни. Потому что он думает, что должен пройти этот путь, если хочет быть богом, и это единственный способ достичь этого.
Услышав это, Рика вспоминает, что это будет план ее сестры, и понимает, что она права. Несколько минут спустя Мамору продолжает говорить, что он будет идеальным богом этого царства. Слушая его, Рика все еще расстраивается, думая, что выбраться оттуда живым зависит от кого-то другого. В этот момент Юрий рассказывает девушке о похищении своего брата, и Кун вспоминает, что такой же человек в маске, как и он, забрал его и был тем, кто ранее напал на снайпера. Увидев лицо Куна Юри, он спрашивает ее, не случилось ли с ней чего, и она пытается спросить, знала ли Рика снайпера в реальном мире. Внезапно перед ними появляется вертолет, и Юрий вынашивает свой план похищения, однако он не останавливается на достигнутом и продолжает лететь дальше. Все здания, пока он не появится рядом с тем местом, где находится Мамору и Рика. Но после того, как он подходит к человеку в маске, который находится внутри, он прощается, и вертолет снова улетает. Поэтому Мамору считает, что ангелы-хранители, у маски которых грустное лицо, знают, где находятся кандидаты в Бога. Кроме того, они знают их намерения и поэтому не приближаются к ним, чтобы помешать одному из них стать Богом. Из соседнего здания женщина в маске, которая послала Юрия за маской без рта, замечает, что вертолет улетел. Из-за этого он считает, что рядом с местом, где вертолет собирался приземлиться, есть много кандидатов в Бога. И он воображает, что Юрий один из них, из-за того, что он думает, ему скоро придется с ней столкнуться. Рядом с Али Мамура объясняет ему свою богатую теорию, согласно которой ангелы-хранители должны помешать рождению Бога, чтобы защитить это царство. Затем Мамура вызывает другую группу людей в масках, которых он контролирует, и просит их следить за вертолетом, приказывая им атаковать любого человека или людей в масках, которые хотят их застрелить. Затем он просит еще двоих людей в масках сопровождать его к другим зданиям, пытаясь приблизиться к вертолету. И перед уходом он оставляет двух других женщин в масках на попечение Рики, прося их подождать Кусакабе. Потому что именно ей будет поручено допросить Рику, которую, как он надеется, ему не придется убивать в ближайшее время, ведь она говорит, что он ей очень нравится. По дороге Мамура видит, что прибывает Кусакабе, и просит его позаботиться о Рике, пока он уезжает. Вскоре после этого снайпер пытается воспользоваться телефоном одного из ликвидированных им людей в масках и вспоминает, как разговаривал с Рикой раньше. Это воспоминание заставляет его думать, что до того, как он пришел в этот мир, он был другом Рики. Он внезапно чувствует, что рядом с ним находится еще один человек в маске, и понимает, что это еще один снайпер. Услышав выстрелы, Юрий использует свой бинокль, чтобы узнать, что происходит, и думает, что снайпер вот-вот убьет его. Когда Кун слышит это, он беспокоится о снайпере и просит Юрия сообщить ему местонахождение двоих в масках, потому что у него явно есть план. Его намерение состоит в том, чтобы использовать свой телефон и активировать рельсотрон в качестве оружия против женщины-снайпера. Чего она не знает, так это того, что при выстреле женщины-снайпера мост, по которому проходил снайпер, сломан, и он вот-вот упадет. Несколько секунд спустя Кун настаивает на том, чтобы знать, где находится снайпер, но Юрий не может его видеть. В то же время с подвесного моста откровенный стрелок вспоминает, что он был другом Рики, ожидая, что в него явно выстрелят, и решает сделать это круто, как он помнит, живя до того, как попал в тюрьму. Быть в маске. Вот почему он указывает снайперу место, куда она должна выстрелить, и в то же время думает об Энрике, Юрии, Макио и Куоне. В этот момент снайпер направляет свою винтовку на мост, на котором находится снайпер, но он появляется и разрубает винтовку. Увидев Юрия, рассказывает девушке, что происходит, и Макуя объясняет Куну, что эта девушка доктора в маске. Затем Айн сражается со снайперкой и дает снайперу время прийти в себя. Однако девочки помнят, что она не очень сильна, и думают, что она быстро проиграет снайперке. Затем снайпер поражает и снайпер стреляет в нее, поэтому она прощается и убегает. Вскоре после этого доктор бежит на поиски и понимает, что девушка, которую он защищал, явно является снайпером. В этом указывает ему на здание, и он решает найти мистера Танаби и мальчика по имени Узуки, чтобы встретиться там с девочками. В то же время снайпер думает, что он должен вернуться, чтобы защитить девочек, и он соглашается, что его миссия в этом королевстве другая. Позже снайпер разговаривает с Мамурой, объясняя ему, что произошло, и он ругает ее за то, что она не достигла своей цели. Хотя, повесив трубку, она понимает, что теперь у нее есть очень ценная информация, потому что она знает, что есть несколько кандидатов в Бога вместе. Чего она до сих пор не понимает, так это причины, по которой была активирована рельсовая пушка, но она не сработала. И это заставляет его думать, что явно один из кандидатов в Бога в этой королевской
королевской зоне не провоцирует его. Все это заставляет его думать, что он должен противостоять им в поисках более сильного ангела, становясь настолько возбужденным, что его энергия выходит из-под контроля. Тем временем девушки прибывают в другое здание и, увидев туалет, Макуя пользуется случаем, чтобы пойти к Куну и задать ему несколько вопросов. Она хочет знать, влюблен ли Кун в снайпера, и она говорит ему нет, но явно очень хорошо отзывается о нем. Затем Маюка спрашивает Куна, есть ли у нее способность активировать рельсотрон и важна ли эта способность для ее врага, на что она отвечает нет. Он отвечает, что если скажет вам, что снайпер просил его никому не говорить. Перед этим Маюку объясняет ему, что если ее враги узнают, что именно она обладает этой способностью, они могут причинить ей вред, и просит ее обсудить это с Юри, поскольку очевидно, что вместе они могут решить, как им следует действовать. Вскоре раздается выстрел, и девушки выходят из ванной, чтобы автоматически найти Юрия, который сражается с сокамерником в маске. В этот момент Маюка помогает Юрию и Куну, которые плохо себя чувствуют из-за того, что им приходится смотреть, как они дерутся. Когда у девушек заканчивается сок, им плохо из-за того, что происходит, но они чувствуют, что должны оставаться в безопасности, если хотят изменить этот мир. Слушая их, Кунон чувствует, что они очень сильные и что она будет обузой, если пойдет с ними. Внезапно рядом с ними появляется снайпер и машет ей, заставляя Куона взволноваться, а Юрия выбежать на улицу. Увидев, как она бежит из-за него, снайпер думает, что она его очень боится, и объясняет Куону, что они с Маюка стали сильными, чтобы выжить в этом мире. Тем временем Мамуро получает новости о местонахождении девочек и доктора мистера Танабе Юзуки, который явно встречается с ними. Неподалеку снайпер идет с Куном и говорит ему, что его враг продолжает вербовать людей в масках. Вот почему он считает, что они должны знать его местонахождение и использовать оружие. Конор Дель Рейл против него, хотя Кун не хочет этого делать. Все это ошеломляет снайпера, поэтому Кун говорит ему, что они не могут напасть на него, так как у него похищена Рика. Неподалеку на базе Мумура Кусакабе допрашивает Рику, и он отвечает ей правдой, потому что она обещает ему не причинять вреда его друзьям. Немного поговорив, Кусакабе говорит, что понимает, что Рикуя управляет 5 людьми в масках, но что он не хочет быть богом. Выслушав ее, Рика говорит ей, что это то, что она знает, и она использует свои способности, чтобы проанализировать, правда ли то, что сказал мальчик. Через несколько минут звонит телефон Кусакабе, и его босс сообщает ему, что они не смогли ликвидировать снайпера. Услышав это, Рика удивляется, привлекая внимание Кусакабе. И он рассказывает ей о том, что до прихода в этот мир они были друзьями, но после того, как надел маску, оставил его в покое. Во время разговора Кусакабе знает, что Рика говорит правду, хотя, анализируя это, он понимает, что она что-то скрывает. Поэтому она рассказывает ему, что именно она надела маску снайперу, что его очень разозлило. Перед этим Рика говорит Акузе, что, возможно, она совершила ошибку, надев маску снайперу, потому что он явно прикончит ее команду. Но раздражение Рики настолько велико, что рана на ее голове открывается, начинается сильное кровотечение, и она теряет сознание. Вот почему Кусакабе просит спортсменку в маске рядом с ней отвезти его в лазарет. В этот момент снайпер говорит Куну, что если Рику похитит, он доставит неприятности своему врагу. И он хочет спасти его, но его маска, похоже, выходит из строя, заставляя его упасть. Увидев его, Кун спрашивает, что с ним не так, и говорит ему, что если его маска выглядит так, как будто она вот-вот будет повреждена, как у Маюка. На что Кун отвечает, что чувствует себя плохо, потому что она явно не может помочь ему восстановиться, если он не спит, и он ее понимает. И именно поэтому он говорит ей, что надеется рассчитывать на ее помощь, когда его маска будет повреждена. Через несколько секунд начинается дождь, и доктор просит Юрия защитить их от другого кандидата в бога, который является злым человеком, цель которого уничтожить всех кандидатов в бога. Контролирую примерно 30 человек в масках. Услышав это, Юрий думает, что его врагом должен быть тот же человек, который хочет, чтобы он напал на них, и в этот момент соглашается поддержать их. Затем Маюка звонит Кун и объясняет, что случилось со снайпером. Так что ее Юрий, они уходят, чтобы помочь ей, и оставляют доктора заботиться о других. Когда они прибывают, Кун говорит им, что снайпер очень-очень слаб, но все еще не спит и хочет поговорить с Юрием. Так что он уже проходит в комнату, где он явно находится, и понимает, что обстановка в японском стиле. И услышав, как он входит, снайпер, сидящий спиной к нему за тканевой стеной, благодарит его за то, что он пришел навестить его. Затем снайпер просит Юрия помочь ему вспомнить его прошлое, поскольку его единственное воспоминание — это то, что он был другом Рики. Тем временем неподалеку Синдзи звонит человек в маске из Рикуи и сообщает новости о вертолете, который приземлился в здании, где находится Рика, хотя они не знают, в порядке ли их друг.
Все это заставляет Синдзи решить пойти в это здание, чтобы провести расследование, хотя он предпочитает делать это ночью, чтобы не доставлять Рике неприятностей. Снова в комнате снайпера Юрий заваривает чай и дает его снайперу во время их разговора. Затем он снимает маску и просит Юрия встретиться с ним, чтобы узнать, узнает ли он его и расскажет ли ему что-нибудь еще о своем прошлом. Однако Юрий не знает, кто он. Что ясно видно, так это то, что снайпер очень красивый мужчина, и он говорит ему об этом, но ему очень неловко это слышать. Поэтому, снова надев маску, он говорит Юрию, что ему придется подождать, чтобы увидеть Рику, если он хочет вспомнить, кто она. В этом Юрий вспоминает, что шляпа снайпера такая же, как у его брата, и она была у него, потому что она была похожа на шляпу его друга. Снова снайпер расстроен из-за дефекта своей маски и просит Юрия быть осторожным при встрече с врагом. Когда Юрий уходит, он просит Куна дать телефон своего врага и говорит Маюка одолжить его ей, чтобы позвонить друзьям Рики. Передав ему свой телефон, Маюка уходит с Кунгом и просит Юрия уйти вместе с остальными. Когда она остается одна, Юрий выглядывает в окно, и следователь в маске фотографирует ее, явно отправляя их Мамуре. В комнате девушки берут снайпера за руку, чтобы помочь ему, и через несколько секунд они появляются на футбольном поле. Перед ними появляется маска Маюка и объясняет, что они явно находятся в воспоминаниях, а также говорит им, что если они вовремя не найдут снайпера, он может убить их, умереть. Тут же девочки проходят через этот сон, ищут снайпера, а перед ней появляется мальчик. Увидев его, Маюка думает, что он может быть опасен, а Кун понимает, что это мальчик-снайпер. Он приветствует ее и ведет к тому месту, где явно находится его маска, и, подойдя к другому мальчику, приветствует его. Это тот самый Рика, который сидит рядом со снайперской маской и спрашивает своего друга о девушках. Когда он слышит ее голос, мальчик вспоминает, что Рика называет его Ю, а его фамилия Макото. Затем Кун подходит к маске снайпера и использует свою силу, создавая большой взрыв перед ним. И в конце он говорит ему, что у него больше нет приказа убивать людей, но что он должен продолжать носить указанную маску, чтобы предотвратить срабатывание приказа причинять себе вред из-за этого. Снимите ее, и в отношении ваших воспоминаний они постепенно появятся. Все это приводит в восторг снайпера, который благодарит Куна и говорит ему, что он отлично справился. Затем Куан падает на землю из-за того, что потребляет много энергии, поэтому он решает вернуться из этого сна и дать ей отдохнуть. В этот момент мистер Танаби чинит пистолет Юрия, и мальчик учит его, как предотвратить его заклинивание. Внезапно девушка кричит о помощи, и Юрий бежит, чтобы спасти ее, но, к сожалению, не успевает и понимает, что это ловушка, потому что перед ней 4 мужчин, замаскированные, ожидающие нападения на нее. Однако, благодаря тому, что они починили пистолет, Юрий смог их уничтожить. Чего она не знает, так это того, что следователь в маске спрятался, чтобы все видеть. Покончив с 4 в масках, Юрий чувствует усталость и откладывает оружие в сторону, поэтому следователь использует возможность атаковать, бросая ножи, и Юрий бежит прятаться. Некоторое время спустя Юрий чувствует себя в ловушке за дверью, и появляется Маюка, чтобы спасти ее. Через несколько минут между ними они ловят следователя и спрашивают его о его хозяине. Пока это происходит, Мамура записывает на доске имеющуюся у него информацию о других кандидатах в боги и говорит своему дворецкому, что Юки-кун и снайпер считают, что в реальном мире он должен оставаться таким, каким он есть. Пока что, но он не согласен и чувствует, что ему нужно очистить мир, убрав слабых. Это то же самое, что следователь рассказывает девушкам, говоря, что он уверен, что их босс станет победителем, и когда ему это удастся, он изменит мир. Услышав это, Юрий решает покончить с Мамурой, потому что ему кажется, что он сумасшедший и что ему не нравится то, что он хочет делать с миром. В то же время Мамура планирует напасть на них и приказывает дворецкому использовать Кусакабе, пловца и еще одного по имени Великий Ангел. Вскоре после этого в комнате снайпера он просыпается и понимает, что рядом с ним Куон и что он все еще спит. Неподалеку в штаб-квартире Мура Кусакаби наблюдает за Рикой, который спит в лазарете, и замечает, что рассказчик пересекает мост. И там он нападает на девушку и явно думает, что он очень силен, но ангел явно непобедим. Затем Ку кончает и подходит к окну и вспоминает, как Мамуре удалось одолеть его, и думает, что рядом с ним никто не сможет его победить. Когда он видит, как она выглядывает в окно, Рикуя в маске делает снимок на свой мобильный телефон и отправляет его Синдзи. Поэтому Элите остается представить, что это она наблюдает за Рикой, и они явно поражены ее красотой. Позже снайпер выздоравливает и оставляет Куна отдыхать, а Рика просыпается в штаб-квартире Мамуры. После пробуждения Кусаки выходит с пловцом и говорит Рике, чтобы его оставили ненадолго с Ламукамой. Видя это, Рике любопытно узнать, куда они идут, но она не хочет ему говорить. Однако дежурная в маске фотографирует Рику в лазарете и 3 выходящих в масках,
и команда Синдзя отправляет их Юрию, и она понимает, что они собираются напасть на них. В этот момент появляется доктор и говорит ему о том, что он не смог контролировать репортера, но он думает, что ему удалось отключить навык. И чтобы проверить это, он просит снайпера помочь ему, сумев остановить его всего на секунду. Вскоре после того, как Кун просыпается, перед ней стоит снайпер с едой. Он также рассказывает ей о людях в масках, говоря, что они должны прибыть в ее здание в течение часа. Так что Кунг очень быстро начинает есть. А в другой комнате доктор ест с Эймом и Сузуки, вспоминая, как Юрий рассказал ему правду о Рельсатроне и попросил его о помощи. Вот почему мальчик считает, что доктор очень быстро согласился помочь, несмотря на то, что она солгала ему раньше. На что доктор отвечает, что она лучше Муры и со своими способностями не справится с этим в одиночку. Вот почему она предпочитает быть на стороне Юрия и его друзей, и мальчик соглашается. Через несколько часов мальчики договариваются о своих стратегиях и расходятся, чтобы дождаться людей в масках. Увидев, как прибывает Куза Кейп, снайпер напоминает ему, как девушка надела на него маску, и Узуки рассказывает ему о своей маме. Услышав это, снайпер промахивается по ней и дает Кузе Кейбу время бросить дымовые шашки вокруг нее. Затем снайпер просит Адзуки рассказать ему свою историю, в то время как Юри, Кун и Айн противостоят двум в масках. Один из них пловец, но девушка не понимает, что происходит с другим, потому что он звонит по телефону. Вскоре после этого человек в маске получает приказы от Мамуры и превращается в великого ангела. Перед тем, как повесить трубку, Мамура говорит великому ангелу, что именно он заблокировал его, и что он ждет его в здании девушек. Также говоря, что они являются частью его команды и что он явно находится в замешательстве. Они столкнутся с ним. Перед этим ангел использует дубинку, чтобы разбить пол и отвлечь девушек, пока он приближается к зданию в поисках Мамуры. За ним идут Эй и Юри и просят Маюка сопровождать его, чтобы защитить остальных. Маюка не хочет уходить, но у нее нет другого выбора, поэтому она просит Юрия, пожалуйста, позаботиться о себе. Перед Юрием остается рассказчик, и поскольку именно он забрал Рику, Юрий взволнован мыслью о том, что она отомстила за его брата. Все это видит издалека ангел-хранитель, который раньше помогал Юрию, который решает наблюдать за ним оттуда. Услышав, как Адзуки Имар зовет маму, Кусакаба приходит в замешательство и падает на землю. В то же время великий ангел взбирается по стенам здания, чтобы найти Мамуру, и снайпер стреляет в него. Но великий ангел настолько быстр, что пуля останавливается, оставляя снайпера полностью убитым. Поражен. Вскоре после этого великий ангел входит в одно из окон здания в поисках Ая Мамуры, потому что он понимает, что отправить его наверх — это настоящая ловушка, чтобы прикончить его с помощью снайпера. Когда откровенный стрелок делает это, он поворачивается, чтобы спросить, все ли с ним в порядке. Однако она не может пошевелиться, так как парализована страхом. Увидев ее, снайпер предлагает ей обняться и говорит, что он защитит ее. Тем временем в столовой большой ангел ест пиццу, оставленную доктором на столе, и, кажется, нападает на него со своим мечом. И после нескольких неудачных попыток победить его, большой ангел ломает свой меч и вытаскивает дубинку, пытаясь ударить его. Она нервно ожидает, что большой ангел ударит ее, но он ненадолго останавливается, заметив, что Маюка и доктор прибывают в столовую. В этот момент великий ангел пытается напасть на доктора, и он использует свою способность, чтобы остановить его, сумев помочь девушкам причинить ему боль. Видя силу доктора и не давая ему снова остановить его, великий ангел стреляет ему в шею, и Айн уносит его в лазарет. Когда Макио остается с ним наедине, он просит помощи у своей маски, и она говорит ему, что есть некоторые способности, которые могут помочь, помоги ей бороться. Но если она хочет установить их, ей нужно выиграть как минимум 3 минуты времени со своим соперником. Немедленно ангел использует свою дубинку и швыряет Маюка в стену, повредив ей ухо. Однако у него еще есть 2,5 минуты, чтобы активировать свои способности, и она не знает, как его развлечь. В этот момент появляется мистер Танаби и предъявляет претензии великому ангелу за то, что он ударил Маюка, давая Маюка время отдохнуть и дождаться активации ее новых способностей. Снова на крыше Юрий продолжает сражаться с пловцом и явно уклоняется от его пуль. Затем ангел касается мистера Танаби, и он теряет сознание, оставляя великого ангела в полном замешательстве. Потому что он чувствует, что этот человек ищет справедливости, как и он, но не может долго стоять на ногах. Когда она заканчивает с ним, большой ангел понимает, что где-то рядом что-то происходит, и выглядывает, чтобы узнать, о чем все это, поскольку он явно этого не знает. И это неизвестное, что он должен знать. Обнаружив в коридоре сияющую Маюка, которой удается атаковать его более быстрыми движениями, в то время как он думает, что хочет снова встретиться со своим другом Юри, независимо от того, как ему это удастся. Твой новый облик, быстрота и решительность поражают великого ангела, хотя он все еще думает, что победит его. Возвращаясь на крышу, Юрий стреляет в пловца,
и он защищает себя, используя все, что встречается на его пути. А затем ныряет в дым, созданный Кусакабе, явно нападая на нее сзади. Назад. Но, к его удивлению, Юрий предвидит его атаку. Ему удается уничтожить его, а затем броситься на помощь Маюка. В то время как Юрий бежит рядом со своей подругой. Узуки плохо себя чувствует, потому что снайпер хочет забрать оттуда Куона, потому что мальчик чувствует, что они бросят всех, кто пытается их спасти. Поэтому он решает пойти и спасти их в одиночку. В то же время Великий Ангел говорит Маюка, что хотя он был удивлен ее смелостью и быстротой, пришло время покончить с ней. Услышав это, Маука вспоминает усилия всех своих союзников победить его и отрицает, что все было напрасно. Со своей стороны снайпер продолжает обнимать Куона и чувствует, что не может позволить им причинить ей боль. Несколько секунд спустя Маюка вспоминает, что перед боем они договорились сказать фразу, которую она никогда не скажет, в знак помощи. И, выбросившись из окна, она говорит, что больше не может. Ее сразу слышат Юрий и снайпер, которые сразу идентифицируют ваш сигнал. И снайпер сообщает Конгу местонахождение Маюку, чтобы она использовала эти координаты и выстрелила из рельсотрона по Большому Ангелу. Однако энергия Конга настолько велика, что в этот момент ему удается сделать это очень быстро, оставив всех в изумлении. Когда он понимает, в чем дело, Кусакабе пытается сообщить Мамуре, но снайпер стреляет в него по телефону, и в тот момент, когда она выглядывает, ища его, Кусакабе пытается предупредить Мамуру. Тот, в кого он стрелял, понимает, что это был снайпер, а рядом с ним Тазуки, которого он узнает как своего сына, и из-за этого его маска снова срывается, и он на мгновение падает на землю, а затем убегает. Увидев, как она уходит, снайпер приходит в восторг, потому что ему не нужно сражаться с ней, и Кун просит его убедиться, что Великий Ангел мертв. 2 этажами ниже кафе Маюку надеется, что выстрел не приведет к обрушению здания перед ней. Посмотри на Великого Ангела, который говорит тебе, что ему удалось увернуться от пули, когда он очень ранен, но перед смертью он хочет покончить с Маюка. Вот почему Великий Ангел снова вытаскивает свою дубинку, и сверху Юрий прыгает, чтобы спасти ее. Однако, когда Юрий решает устранить его, активируется ее сила контроля над масками, и она не знает, прощать ли его, сделать его частью своей команды или прикончить его за то, что он ее враг. Внезапно господин Танабе появляется рядом с Великим Ангелом и говорит Юри, что его лучше простить. Затем Юрий использует свои силы, чтобы заблокировать способности Великого Ангела, и он превращается в дружелюбное существо. Прямо за всем этим незаметно для них репортер в маске слышит имя Юрия и понимает, что он из семьи Рики, так что никто его не видит, он убегает и рассказывает Мамуре все, что слышал. Из другого здания Синдзи и его товарищи по команде празднуют победу команды Юрия и думают, что осталось только спасти Рику. Позже команда Юрия анализирует ситуацию, потому что, хотя они победили своего врага, доктор умер. Перед этим Юрий спрашивает Айн, как она себя чувствует, и она говорит ему, что с ней все в порядке и что последним желанием доктора было, чтобы она продолжала помогать ей. Вскоре после этого Мамура звонит Рике, чтобы сказать ей, что они не смогли убить снайпера и что ее сестра очень сильная. Обнаружив себя, Рика злится, говоря, что она не его сестра, и пусть он убьет ее, если явно сможет, но по тону ее голоса он узнает. На следующее утро Юрий и его союзники решают спасти Рику и в конечном итоге покончить с этим миром. И на этом заканчивается это потрясающее аниме. И если ты дошел до этой части видео, не забудь прокомментировать секретное слово, которым будет мир. И не забудь оставить свой лайк, нажать кнопку подписки и активировать колокольчик, что чрезвычайно важно. Кроме того, если они хотят поздравить в одном из видео или хотят порекомендовать мне аниме для подведения итогов в следующем видео, подпишитесь на меня в Instagram. Они будут по ссылке в описании и в комментариях ниже. В комментарии исправлено, так как очень скоро я буду приветствовать всех, кто последует за мной туда. И не говоря больше ни слова, Пина Колаза прощается.